День дворника общегородского масштаба. О нем раструбили все средства массовой информации. Мол, надо повышать престиж профессии. И повысили. Лучшего Львовского дворника, например, отправили в бесплатный тур по Европе. А с нашими поговорили о престиже профессии, дефиците кадров и приходе весны. Наобещали, конечно, всякого, но из обещанного пока только моральное удовлетворение. Зарплата. शिवसोधरेबरे में 700 ну за что? За спасибо работаем. Спасибо в карман не положишь. Уж лучше рубль. Из-за него-то в сессионном зале депутаты и поспорили. Определили и отложили этот вопрос на бюджетной комиссии с целью посмотреть сегодняшнюю реальную заработную плату дворников. Мало будет 4, может много. Незачем зря дурить людей, обещать то, что мы потом не сможем выполнить. Сошлись на 4 миллионах. Зарплата Днепропетровского дворника должна в перспективе увеличиться на 112 гривен. А как же, престиж профессии повышать надо. Одержимые этой идеей даже праздник придумали. 1 марта общегородской день дворника. Где он взялся, неизвестно. Ведь депутаты за него не голосовали. День дворника, в отдельно взятом нашем городе Днепропетровске. Городской совет на сегодняшний день не принял. Но внимание мэра к дворникам привлекли. Я впервые в этом зале встретился с э, представителями такой важной людной профессии. А престиже дворников заботятся в ЖЭКах. несмотря на то, что городу не хватает около 800 хранителей чистоты, мести улицы, кого попало, не берут. У нас сейчас нет мест. Нет мест? Нету. Правда, где... У вас есть прописка городская? Нету. Ну, тогда -да, без городской прописки не разговаривают. Без трудовой мы не оформляем. А у него есть справка о том, что он освободился недавно? Нет, тогда нет. Ну, уже набран штат дворников. Я вам говорю, штат набран, вакансий нету. Ну, пока еще участка нету. Он может освободиться Сегодня так плохо убирает дворник, завтра выгнали. Могу только написать вас на очередь. У вас есть вакансия? А прописка где у них? Потому что прописка должна быть городской. Почему? Потому что потом они пропадают, уезжают, бросают. И мы их разыскивать не можем. На вес золота работник бывалый. Его когда-то заманивали служебными квартирами, льготами и свободным послеобеденным временем. В 23-м ЖЭКе из 38 дворников мужчина всего один. Профессии женщины, которые в горящую избу, и с ведрами песка по улицам и с ломом. Пашут, пока другие думают, как же поднять престиж этой работы. Я их не вижу даже, этих дворников. Ни с утра, ни в обед, ни вечером. Хоть ты золотой будешь, дворник. И не успевай за жильцами. Вот смотрите, я только подобрала. на разве не назад? Он лежит уже бумажка, Видите? Кто-то шел и кинул. И вот на пенсии и работаем, потому что не хватает. Ну как можно оценивать работу женщины, которая выходит зимой? Снег, вот эта вот слабая женщина и пытается вот это вот снять. Потому показывают, как снег чистили в Америке. Едет вот такую машинку, и вот так в разные стороны снег разлетается. А тут все на, на, на кишках и на, на пузе тягаешь. Поднять престиж, для того, чтобы мужчины туда пошли. Ну, самое элементарное, самое примитивное – это зарплату поднять. Я вообще любой труд уважаю, он должен как-то оплачиваться. Но, ну, наверное, не в нашей стране. В нашей стране чиновники любят поговорить. Пока мамы будут пугать свои, своих детей ведя их в садик или в школу. Вот смотри, не будешь учиться, будешь вот так же метлой мести. Если так будут пугать и будут жить в грязи. Помечтать о несбыточном. Надо думать о новых технологиях, надо думать о новой технике, в которой вы вошли бы во дворы непосредственно, которые, к сожалению, на самом деле из-за отсутствия бюджетного финансирования не было закуплено в последнее время. И хочется, конечно, на опыте других стран где-то видеть наших дворников, где-то с пылесосом в руках и пообещать хотя бы ту же прибавку к жалованию, о которой так долго спорили депутаты. Но обсуждаемые 4 миллиона всего лишь в проекте одной из 72 городских программ, требующих финансирования. Поэтому, когда будет разрабатываться соответствующий бюджет 2010 года, будут учтены все пожелания, которые заложены во всех 72 программах. И после этого, если сумма нашего, наша доходная часть бюджета не будет позволять расход именно по всем 72 программам будет их обрезание. Непровозглашенный, но отпразднованный День дворника может остаться первым и последним в истории города. Защитники чистоты по-прежнему в суровых реалиях. На долгую память о хорошей работе большое спасибо. Евгения Матаревская, Наталья Светлова, Николай Портаненко, студия «Акцент медиа».